Привет всем! Сегодня у нас тема Jaguar. Jaguar 2000 года производства, то есть, классические авто. В принципе, уже диагностика по ОБД происходит. То есть, красивый салон, все окей, но нестабильная работа двигателя. То есть, по факту оборотов он разрывает всего лишь только до 3000. Сейчас мы это и посмотрим. Здесь V8 стоит, 209 киловатт. То есть, по факту, две выхлопные системы, помененные койлы здесь, койлы там. При подключении диагностики мы видим вот такие ошибочки у нас висят. Engine Control Module, 9 ошибок в моторнике, то есть пока еще ничего не стирали. Цилиндр 3, то есть третий цилиндр. Сейчас нам еще надо понять, где первый цилиндр, где третий, так же само где четвертый и где у нас восьмой. То есть понять это надо. То есть вот как дроссельную заслонку мы нажимаем. Бум-бум-бум-бум. Он как бы глючит, не разрывает максимальные обороты. То есть и при стоячем, так же само и при езде. То есть получается цилиндр 3 misfire. В принципе там как бы что-то не сгорает. Но так как все койлы уже помененные, свечки помененные, то есть эта проблема как бы исключается, то что неисправные койлы. Может компрессия что-то. Misfire Rate Catalytic Damage Bank 1. Типа катализатор может быть неисправный или забитый, подзабитый, так как у него по факту должны стоять два катализатора. То есть один на один ряд цилиндров, второй на второй ряд цилиндров. Вот. Misfire Rate Excess Emission. То есть, ошибка P13-16 означает то, что как бы, понятно, эмиссия не соответствует норме, то есть выхлопные газы будут у нас увеличены. Knock Sensor 1, Knock Sensor 1 это же самые все NOx, и походу они два. То есть на один ряд стоит один датчик детонации, и один датчик детонации стоит на второй ряд. То есть по факту как бы они Circuit Low Input and High Input. Может быть это не то, что неисправные датчики NOx, но именно то, что он как раз-то у нас вибрирует и работает очень неприятно, нестабильно. Дальше Ignition Coil C, Primary Secondary Circuit Malfunctional. И Ignition Coil F, Primary Secondary Circuit Malfunctional. То есть как бы неисправные сами катушки зажигания. Сейчас что? Фактически мы этих всех ошибок будем стирать. То есть Transmission Control Unit, ABS еще, но это нам не интересует. Самое главное моторник. Все, Clear DTCs. Убираем все ошибочки. Лаунч у нас хорошо подключился как раз по ОБД. No Fault Code, кстати, ошибки все стерлись. Это тоже интересно. Сейчас будем еще раз заводить или прокатаемся, посмотрим, как она будет вести себя. То есть, если у вас есть какие-то идеи, с чего начинать, пишите комменты, звоните на WhatsApp. Очень было бы интересно решить вот эту проблемку с этим моторчиком. С другой стороны тоже он вибрирует. Но как бы кажется, с этой стороны даже лучше. То есть, что еще по факту слышно по глушакам? То есть, вот как раз здесь чувствуется. Здесь, в принципе, поток воздуха в выхлопных газах, то есть холодный, а здесь горячий. Тут видно, он, видишь, сухой. Как бы видно, что он даже пукает. Горячок, а здесь у нас холодненький идет вообще. С этой стороны идет холодненький. То есть, вот у нас проблемка.